такой маленький, так громко хрустит. И все время чубчик себе насовывает, это попугает. Маленький такой он, как мисочка для кошек. Хрум-хрум. Носик такой красивый. Маленький наносик такой. Клещик он висит у него. Ну, я их как окапаю, естественно. И от клещей. У меня много тут этих мотаются. По территории кушают кошачий корм. Вместе с кошками. Ну, вода там, естественно, у меня в такой плоской, в этом такой этот маленький противень от духовки. В одной и в другой со стороны, чтобы они могли пить, потому что они, ёжики, очень много пьют. Я не знаю, как они живут совсем в дикой природе, где нет воды, понятия не имею. Но тут они просто целыми днями хлещут воду. Ну, потому что корм едят, конечно, ну и вообще любят пить. Поэтому, у кого есть ёжики, ставьте им побольше воды. Ну, только так, чтобы не утопилось, естественно.